Привет, мои хорошие! Привет вам с моря, Азовского моря. Слева собирается новая группа на банан без переворотов. Без переворотника. Шарики могут побегать абсолютно все. Никаких ограничений. И взрослые, и малыши. Подходим, не стесняемся. Бегаем, прыгаем, катаемся. Продолжаем. Не слышу. Тогда поехали дальше. Чего нет? Другую правую ручку. Молодцы. А теперь левую ручку вместе с правой начинаем. Молодцы. А теперь добавляем правую ножку. Класс моря, да? А я люблю запах моря. А кто его не любит? Сейчас на пляже вообще никого нет, потому что время обеда, все порасходились. Фух, я тоже как телепузик наелась, зачем я столько набрала. Да, кстати, в столовой ты можешь брать все, сколько хочешь, чего хочешь. Ходи по кругу и бери, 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 бери. Но с условием, что нельзя выносить. А так, в общем, набрала еще дурень мыла и половину съела, половину оставила. Но это дело такое. Так почему у нас на пляже бывает мало людей? Потому что многие идут в бассейн. Очень много людей тоже в бассейне. Ну, а я сейчас пойду в кур... О! Владик нам машет. Привет! Иду. Опять на трубке, господи. Фух. Контейнера для мусора такие вот чистенькие. Пожалуйста, мойте ножки. Идите дальше. Такие навесики.
Даже крючочки тут есть, а я даже не видела. Класс. Ну, сейчас иду в аптеку цитрамон купить. Кстати, удобно, что на территории базы отдыха есть и аптека. Немножко голова как бы беременная. Гляньте, какая зона отдыха классная. Вот, но я не про это. Там ходит мужик, на банан зовет, чтобы кататься на банане. И знаете, что он говорит? Хватит сидеть и давить ракушку, пора ваши попки окунуть в водичку. Иду, думаю, хоть бы стишок этот не забыть и вам рассказать. Да, кстати, это наша столовая. Она поделена на 4 зала. Вот там вот один зал. Тут мы обычно сидим, ждем, пока нам откроют столовую, но не важно. Вот морской зал, летний зал и там дальше солнечный. Ну, у нас полулюкс, поэтому мы в летнем обедаем. Это все отличается по менюшкам. В Приморском более такое, как столовая. Ой, да, кстати, сегодня, и сейчас я вам что-то расскажу. А вот солнечный зал, тут, где обедают, которые живут в номере элит. Так вот, сегодня стояли возле столовой, ожидали, даже не знаю, куда стать, чтобы меня было видно. Ждали, пока откроют дверь. Ну, мы чуть раньше пришли. И там стоят тоже люди. И мы говорим, а вот залы поделены и так-то, так-то. Ну, понятно, что это по номерам стандарт плюс, полулюкс и люкс. Так же самое и питание разграничено. Вот. А мужчина говорит, ну, в люксе еще можно не приходить в столовую, а заказать то, что вы хотите, вам принесут в номер. Муж так стоит и говорит, мы еще в том состоянии, чтобы сами прийти в столовую. Ну вот, поэтому мы живем в полулюксе. Так, иду сейчас в аптеку. Вот так вот мы и отдыхаем. Да, кстати, мы когда в июне тут отдыхаем, вот эти кактусы, они желтым цветут. Ну, есть у меня видео на канале, можно посмотреть, кому интересно, но я не про это. Вот уже, кстати, и аптека. Мы уже, по сути дела, и пришли. Хоть, да, уже видно, что отцвели. А в июне можно любоваться, как они цветут. И еще хочу показать какие-то такие вот интересные кустарники. И когда садится солнышко, оно так красиво на них переливается. Они такие классненькие. Пальма, не пальма. Не знаю. Ну, здорово. Кажется, просто, да, вот на дачу можно такой вот вариант. И водокачка. Так. Такой цветок классный. А как он называется? Кто знает? Что-то он тут лежит. А в букетах, когда покупаешь, то он очень дорогой. Здорово. И рядом хвоя. В
аптеку они перенесли за базу отдыха. Вот, кстати, купила Цитрамон Форте. 20 гривен на море стоит. И вот есть охраняемая стоянка, абсолютно бесплатная. А там, где раньше был была аптека, то, что я вам говорила, то там сейчас сделали там типа изолятор. Там постоянно медсестра находится, консультация врача бесплатна. Поэтому меня послали сюда. В общем, через дорогу от турбазы. Кстати, вот куча магазинчиков, если кому-то что-то нужно. И вот аптека. Поэтому иду сейчас назад с Цитрамоном на базу отдыха. И по ходу это рассказываю. Ну, тут администрация, когда мы приезжали, сюда мы заходили. Вот тут такая вот тележечка есть. Нам багаж подвозили. Ничего мы сами не носим. Зал ожидания. Ну что, а я с Цитрамоном иду уже вот рядом. И магазинчики, и кафешки, все, что вы хотите. Это наша база отдыха. Какой шиповник! Красота! Вот, а раньше вот тут вот была аптека, я ее сейчас вот, видите, белое здание. Ух ты, кораблик у нас такой. Короче, что вижу, то пою, что вижу, то и показываю. Это коса пересыпь. Да, кстати, очень странно. Вот прошлое видео про море, я там и геолокацию поставила, Приморская Галатея. И говорю, что отдыхаем в Кирилловке. Вот. А мне люди пишут, а где вы отдыхаете? Ну, как-то это странно было. Ну, думаю, ладно, отвечу. Поэтому мы отдыхаем Кирилловка. База отдыха Приморская Галатея. Ну, никакая это не реклама. Вот, вход в нашу турбазу. Не делаю я никакой рекламы, знаете, я просто рассказываю, где мы отдыхаем. Ну, теперь понятно, что у меня голова болит. Там небо так затянуло. Поэтому у меня пришлось идти за Цитрамоном. Не знаю, так хочется, чтобы радугу было видно. Ну, будет видно, не будет. А там посмотрим. Мы так идем с этого, с ужина. А тут такая радуга. Класс. Ну, люди на пляже еще тоже сидят. Ну, как обычно, после ужина выходят. И вы знаете, даже вечером, не знаю, будет слышно меня или нет, из-за волн, людей на пляже очень много. А дождик у нас таки пошел. И ничего страшного. А то будем на балконе гулять под дождем. Хотя люди и так на пляже. Никто никуда и не уходит. Ходят, гуляют. Воздух хороший, а знаете, вот запах моря и дождя. Хотя солнышко и пробивается. Да, дождик идет, но люди все равно выходят. Так, ну что, пришло время нам уезжать. Сумки уже собраны, чемодан тоже практически собран. И даже сама природа говорит: Таня, едь домой, потому что прохладно на улице. Пыталась записать видео, а оно такой ветер, сильно шумит, все задувает. Поэтому зашла вот в корпус, сейчас придет горничная, мы отдадим ей ключики. Вот, и сегодня такие волны пошли. Короче, точно, пора домой.